Так, друзья, снял я второй амортизатор, это правый задний. Теперь по неисправностям. Стук у меня начался сначала с левой стороны, сзади. Стук знакомый, то есть у меня уже стучали амортизаторы ранее. То есть предположительно я грешу, что это все-таки амортизаторы стучат. После у меня застучал правая сторона. Вот он, правый амортизатор. Посмотрел я сейчас, когда я менял эти амортизаторы, когда их устанавливал, прошло 20 тысяч с момента замены, точнее установки, да, вот этих новых амортизаторов Каяба. И 20 тысяч, вот они начали у меня стучать этой зимой в холода. Посмотрел я, как затягивал, да, думал, может быть, я затянул неправильно, хотя все равно мне остается процент того, что я мог затянуть его не под нагрузкой. Вообще перебирал всю заднюю подвеску и в том числе менял амортизаторы. То есть подвеску я нагружал и потом протягивал все болты, гайки. Вот единственный момент, я думаю, могла мне там мешать нагрузка. То есть машина стояла не на колесах, машина была просто вывешена на бруски, да, на рычаги, чтобы поджались пружины. И потом я протягивал. Может быть, где-то мешало, и я по-другому как-то, да, протянул вот эти сайлентблоки. Но процент там, грубо говоря, от 1 до 5, да, что могло быть так. Далее по амортизатору, поэтому сейчас я его прокачал несколько раз. Перед этим вот в этом положении он у меня остановился, когда первый раз его вдавил. Сейчас после прокачки он выходит полностью плавно, без рывков до конца. Вот он до конца вышел, то есть зажимается он с усилием. Сейчас я еще пару раз прокачаю. То есть прокачку каким образом делаю? Вдавливаю до упора и потом вытягиваю его также до упора. И так несколько раз. То есть от 3 до 5 раз примерно. Так же, как на первом, никаких замечаний по штоку я не нашел. Все ровно, как бы, и никаких заусенцев, ничего нету нигде. Но вот что с ними не так, то ли что-то с качеством стало, не знаю. Сейчас еще раз прокачаю, поставлю и посмотрю, будет ли у меня стук или нет. То есть сейчас 100% затяну машину, поставлю на колеса и с ямы затяну нижние гайки. Ну и дополнительно расскажу, пропали ли стуки или же они остались. Такие дела. Всем удачи, пока, пошел ставить.